Итак, привет, YouTube, всем доброго времени суток. Очередное спасибо магазину Фонарик. Сегодня я получил инструмент, о котором думал, практически с того времени, как начал интересоваться заточкой. Точнее так, изначально, когда я увидел гриндер, большой промышленный гриндер, и увидел его возможности, это стало некой мечтой. Само собой, он мне не был нужен. Тем более тогда я, в принципе, был еще ребенком. Он, наверное, стал мечтой, как описывали в фильме «О чем говорят мужчины», которая и должна остаться мечтой. Тогда он мне, очевидно, не был нужен. То есть мне было, я думаю, 5-6 лет. Но наблюдать за работой этой огромной зверюги, просто завораживало. И уже тогда меня это очень заинтересовало. Почему не нужен, думаю, понятно. Во-первых, это был большой производственный станок, который даже для моей сегодняшней мастерской великоват. А во-вторых, в то время, я уверен, он стоил какую-то колоссальную сумму денег, если его в принципе можно было купить. И сейчас я вряд ли бы смог использовать все его возможности. Поэтому это были бы еще и выброшенные деньги даже сейчас. Поэтому я просто очень захотел гриндер. Причем, скорее всего, в то время и не было гриндера, который бы отвечал моим, в том числе и сегодняшним требованиям. Потом уже, занимаясь заточкой, я периодично рассматривал какие-то варианты. Но большинство по разным причинам не подходили. Чаще всего по размерам, какие-то уровнем шума, отсутствием мобильности я периодично затачиваю с выездом. То есть нужно понимать, большинство гриндеров рассчитаны опять же для производственных целей. Или близко к производственным. Мне же нужен небольшой, но для целей заточки в очень многих случаях это очень эффективный и нужный инструмент. И когда, опять-таки, спасибо магазину Фонарик, я получил базовый набор Worksharp Canonian Edition. Решение, по сути, такое же, это мини-гриндер, максимально упрощенный, то есть совершенно не подготовленный пользователь может его купить, достать из коробки и начать точить. Максимум какое-то видео небольшое посмотреть и перетащить все ножи в доме, за полчаса. В общем, подробный обзор на канале есть, ссылку я добавлю в описании. То есть можете для большего понимания сначала посмотреть его, а затем вернуться к этому видео. Кто же смотрел мои предыдущие видео о Worksharp Canonian Edition, видели, какие возможности дает система и по скорости заточки, и по удобству, и по простоте, и по выбору того, что на ней можно затачивать. И то, как можно ее в принципе использовать, в виде шлифмашинки или ленточного напильника и так далее. То есть мы еще к этому вернемся и будем говорить о заточке ножниц, топоров, лопат и так далее. Так вот, у большинства инструментов есть то, чего они все-таки не могут. И исправить это невозможно. А в случае с Worksharp Canonian Edition и плюс дополнение в виде этой насадки Blade Grinder, мы получаем систему, которая умеет практически все. Естественно, в рамках заточки большинства инструментов. По крайней мере, для моих целей так точно. Опять же, это не единственная опционная насадка для Worksharp Canonian Edition. Сегодня поговорим именно о насадке Blade Grinder. Как вы поняли, в каком-то смысле магазин Фонарик исполнил мою давнишнюю детскую мечту. Поехали! Так, теперь отбросим эмоции и пойдем по фактам, возможностям, параметрам и так далее. А потом я продемонстрирую, как это работает, хотя, опять-таки, практически все интуитивно понятно, но тем не менее. Так, первое. У Blade Grinder шире лента. Соответственно, скорость работы выше, и мы можем за тот же промежуток времени заточить больше.
По размерам лента для Blade Grinder 18 дюймов на 1, а у базовой штатной насадки 12 дюймов на 3/4. Второе. Для инструмента, где важно с одной и другой стороны заточки выдержать единое направление движения абразива, как принято говорить, назерно или озерно, тут это сделать гораздо проще, чем на базовой насадке. Третье. Есть клинки, в которых от пятки к острию разный угол заточки, то есть он меняется. И на Blade Grinder подобный инструмент затачивать гораздо удобнее. Опять же, за счет более широкой ленты и, в принципе, открытой конструкции гораздо комфортнее затачивать крупногабаритный инструмент, как то топоры, лопаты и так далее. И, кстати, для топоров особенно, в принципе, и для лопат, линзовидность, которую дает провисание ремня, особенно полезно использовать. Далее, на базовой насадке устройство для удержания угла одномоментно настраивается только симметрично. В принципе, это не есть проблема, там угол легко перестроить. Тут же мы имеем возможность, если в этом есть необходимость, сразу в процессе работы немного приподнять или опустить инструмент до нужного изменения угла. Шестое. Это площадка. На этой стороне устройства тут лента не провисает и можно выполнять, условно, слесарные работы. То есть, если говорить о ножах, мы можем выправить или изменить форму РК. Или опять же, менял на ноже накладки на рукоять и подгонял форму накладок под форму клинка. Это был full танк. И на финишном этапе немного заполировал саму рукоять. Далее, седьмое. С помощью вот этого пружинного механизма можно регулировать степень натяжки лент и, соответственно, регулировать форму вытачиваемой фаски от более плоской к более линзовидной. Восьмое, это, наверное, одно из самых главных. В комментариях на одном из форумов возмутились адепты апексоидов с претензией в виде вопроса, а что же нельзя заточить на апексоиде. Так вот, об этом хочется поговорить подробнее. Кроме стандартных форм ножей, есть довольно много форм. Конечно, если мы говорим о кухне, если мы говорим о кухне профессиональной, которые заточить на апексоиде просто невозможно. И небольшую охапку я насобирал, сейчас покажу. Во-первых, это некоторые устричные ножи, во-вторых, это ножи для открывания бутылок, это всевозможные небольшие ножи для чистки кожуры, это ножи для снятия чешуи, это сырные ножи с серейтором, некоторые рыбные ножи, и это только кухня. Я не говорю про столярный инструмент, и мы, в принципе, о нем еще отдельно поговорим. Так вот, важно понимать, работа заточника не сводится только к заточке ножей. И вот поэтому подобная насадка очень выручает в очень многих случаях. И сейчас я некоторые продемонстрирую. Итак, давайте заменим базовую насадку на Blade Grinder. Опять же, довольно все просто происходит. Вот таким вот винтом завинчиваем. Ставим ленту. Так, давайте, чтобы, наверное, было видно. Так вот, да. И отпускаем прижимной ролик.
собственно, все, можем точить. Значит, общий принцип заточки базируется на так называемой мышечной памяти и настройке угла лента. Вот здесь вот видно, выставляется угол от 10 до 35 градусов. Затем, само собой, запускаем ленту, прикладываем нож к этой планке. Планка у нас будет ориентиром горизонтального направления. И, прикладывая нож к ленте, проводим по всей длине РК, насколько это возможно, равномерно и с одинаковой степенью нажима. Ну и, само собой, то же самое повторяем на второй стороне РК. На самом деле все довольно просто. То есть уже буквально после первых заточенных ножей появится необходимый навык. В любом случае покажу. Да, поскольку микрофон на камере очень чувствительный, в процессе работы я ничего говорить не буду. И, если честно, я не люблю говорить во время заточки. Все-таки важно концентрироваться на самом процессе. Так, поехали. Да, еще насчет лент. Набор лент у меня стандартный, базовый. Но поскольку спрос на этот вид заточки активно растет, я экспериментирую с разными лентами, и об этом в отдельном видео мы тоже детально поговорим. Так, лента у нас на месте, в принципе, можем точить. Я ненадолго отключусь, подготовлю стол. Так, собственно говоря, точим. Угол поставим 18. Поехали. Так, поскольку лента крупная, она справилась довольно быстро.
Так, ну в принципе все. Сейчас проверим на бумаге, что у нас получилось. Собственно, все. Даже не осталось мелких заусенок. Сейчас я немножко уберу и вернусь. Так, ну давайте покажу, что у нас по итогу получилось. Не знаю, видно, солнце отсвечивает. Ну, вот такая вот история. Так, и покажу ножи, которые обещал. Так, это, еще раз напомню, это к вопросу о том, что невозможно заточить на апексоидах и можно заточить на Blade Grinder Warsharp Canonium Edition. Во-первых, это всевозможные устричные ножи. Вот, например, вот такая вот лопаточка. Один из самых популярных устричных ножей. Вот такой вот для крупных устриц. И тоненький. Так, опять же, это ножи для чистки шелухи. Это вот такие вот винные ножи. Тут еще один. Так, это вот такой вот нож для твердого сыра. Ну, в принципе, этот, наверное, зажать в губки можно. Но, опять же, скорее всего, будет очень крупный угол. То есть для такого ножа, это нож для снятия кожуры, скорее всего, угол будет довольно крупный. А на Blade Grinder это делается довольно легко и, как вы видели, довольно быстро. Так, теперь я это все сейчас приберу и мы подведем некие итоги. Так, ну и короткие выводы, хотя в принципе все очевидно. Ну, прежде всего, думаю, видно было, что все очень-очень просто. То есть дело небольшой практики, и весь режущий инструмент можно легко затачивать. Второе. Возможности насадки практически безграничны. То есть затачивать можно практически любой режущий инструмент. Все-таки, если вы занимаетесь заточкой даже в домашних условиях, а тем более, если это происходит за деньги, нелогично ограничивать ассортимент услуг. Я имею в виду ассортимент тех инструментов, которые вы можете затачивать. Тем более, еще раз повторюсь, далеко не все упирается только в кухню. То есть топоры, лопаты, столярный инструмент затачиваются гораздо чаще и гораздо дороже. Третье, компактность, то есть насадка практически не повлияла на размеры. Точилку совершенно легко возить с собой, буквально в небольшой сумке. И если сравнивать опять же с базовой насадкой, появляется гораздо более удобная возможность, затачивая инструмент, выдерживать единое направление движения абразива. Все-таки большинство инструмента гораздо правильнее затачивать исключительно на зерно. Это дает и гораздо более устойчивую РК и сокращает время на борьбу с заусенцем. Опять же, вот эта вот часть, я его работу еще буду показывать, место для условно-слесарных работ. На этом на сегодня все. Всем успешной и интересной заточки и, конечно, мира и гармонии. Пока.